В великолепном веке нам показали, как казнь Шахзаде Мустафы стала отправной точкой для конца его брата Джихангира. В реальности неизвестно, насколько близкими были отношения этих братьев. Ясно одно, что из-за большой разницы в возрасте в детстве они никак не могли дружить, а потом не могли часто видеться из-за того, что каждый правил в своем санджаке. Хотя историки и нашли переписку между султаном Сулейманом, Джихангиром и Шахзаде Мустафой в стихотворном виде. По Мустафе очень страдала его родная сестра Разие. В великолепном веке Разие родила наложница Назанин. В реальности же матерью Разие, вероятно, была Махидевран, и рождена Разие была намного раньше, в 1525 году, в один год с Шахзаде Баязидом, сыном Хюррем и султана Сулеймана. Кстати, раз уж речь зашла о дочерях султана, то их было немало. Причем некоторые из них были рождены, когда султану было уже за 60. Так что то, что Хюррем была единственной женщиной султана после Махидевран, это неправда. Судите сами. Мирьем султан, Неслихан султан, Фатьма султан, Михримах султан, Разие султан, Хатидже султан, Шахи Хубан султан. Об этих дочерях говорится в исторических источниках. Бернхард фон Риксинген, немецкий дворянин, входивший в окружение Шахзаде Мустафы, писал в своем отчете в 1550 году, что муж Разие султан умер 10 лет назад. Получается, Разие вышла замуж совсем юной, примерно в 13-14 лет. Неизвестно, были ли у них дети, возможно, они умерли в младенчестве, но во второй раз Разие замуж не вышла. Очень много личных средств Разие потратила на бедных и осиротевших детей в Амасье и в Конье, а в народе ее прозвали «беззаботный Разие Султан». После казни ее родного брата, Шахзаде Мустафы, в 1553 году, она жила со своей матерью Махидевран в Бурсе и умерла там же, в 1556 году, в возрасте 31 года. Она была ученицей молочного брата своего отца, Яхьи Эфенди, и после его смерти была похоронена в его саду. Считается, что смерть Разие Султан в возрасте 31 года произошла из-за болезни или сильного нервного потрясения, связанного с казнью брата Шахзаде Мустафы.